Здравствуйте! Вы на канале Домашняя Незабудка, с вами Татьяна. Решила записать второй обзор, но перед тем, как его запишу, хочу рассказать о том, какой мне еще один подарок пришел. Моя подписчица, любимая Алиночка, она из Алматы. Да, она увидела, что у меня как-то с лампой как-то не так. И она заказала на Валберес мне лампу, она пришла. Алиночка, спасибо большое. И за сам подарок, и за то, что такая внимательная. Сейчас мы соберем ее. И смотрите, классная, да? Большое-большое спасибо. И я что хочу сказать, не устану повторять. Мои подписчики, мои зрители, мои друзья, вы самые лучшие. Да, самые внимательные, самые добрые, принимающие и понимающие. Спасибо вам за это. Спасибо, что вы есть у меня. Алиночке еще раз большое спасибо за эту лампу. Сейчас я ее включу, подключу и уже буду продолжать снимать обзор. Так поярче, да? Прям значительно поярче. Что ж, теперь обзор. На мукбанг. На мукбанг этой странной жизни, где сидят и Кутя, и ее кексик, и чувствуют себя знаменитостями. Кто знаменитость? Мы знаменитости. Мы, говорит, едим как знаменитости. У нас все, говорит, на высшем уровне. Вообще. Да, так и говорит, и даже вполне возможно, она в это верит. Может быть, да. Говорит, все меня полюбили такая, какая я есть. Говорит, ой, я такая, говорит, вообще, раз такая, просто ее распирают вообще от радости, что так у нее все здорово получается, что прямо это ее союз-то с жабами такие плоды хорошие приносит, что она уже на пути закрытия всех моих каналов. От этого ей радостно на душе. Так вот. Ах, Кутя, рано ты радуешься, просто рано. Да, очень рано. Поэтому так вот. Говорит, я добрый, позитивный человек. Конечно. Насрала потихонечку, лопушком положила, и так, чтобы никто не заметил. А потом кто-нибудь наступит, она скажет, кто такое сделал? Вас точно не я. И они сидят с своим кексиком, он, конечно, в предвкушении, что и Мишаня ему там будет массировать. Он тоже доволен. И вообще, тут за всеми этими скандалами его ни разу уже давно из дома никто не выгонял. Да. Не из его дома, он же тут не прописан, но там, где он проживает, где он лежит в позе Ленина и больше ничего не делает. Что-то уже давно не было развода, скандалов. Как так? Поэтому кексик затих. Он старается, и так это, как его Кутя-то, говорит, хочешь козявку? Ей хочется еще похлиповать на этой теме козявки. Это так вкусненько для нее. И она пытается там что-то в носу-то у себя наковырять, облизнуть все это дело. А еще наковыряла у себя и дала кексику своему. На, козявку. И ему так весело. Им вообще от слов козявка и жопа, и другие такие да, им просто вообще очень весело. Они сразу пребывают в хорошем настроении, расположении. Да, скажешь какую-нибудь жопу, козявку или там тараканью, да, и сразу все горести отходят, значит, все хорошо, значит, так и можно. Она говорит, что такими словами она, просто у них так принято. Они играются друг с другом. На козявку, или тебе козявку, или мне козявку, нам козявку. И всем весело. Да. На столе суп, все тот же суп, уже уже давненько-то, но это еще, я думаю, не предел этого супа. И, конечно, этот рулет, который задохся, как она говорит, да, в общем-то, протух. И она говорит, ничего, есть-то можно, некоторые глупцы едят из банок. Ты знаешь, я даже не знаю, кто ест эти огурцы, эти голубцы, огурцы Галька говорит, да.
кто ест эти голубцы, это ложная информация у тебя, куча ложная. Но если даже кто-то где-то когда-то и ест из банок консервированные продукты, по крайней мере, они точно не протухшие. Вот точно. А, так или иначе, они приготовлены по каким-то, ну вот, я не знаю, параметрам. Все у них там протушено, затушено. Может быть, там вкусное, невкусное, дело другое. Но точно не тухлые, как тот рулет, который лежит в данный момент у них на столе, и который она заставляет этого кексика жрать, а он не хочет его жрать. Не хочет, он не хочет обосраться у этого мешания, пока тот ему будет втирать все это. Кексик, ясное дело, понимает, что сейчас он нажрется этого тухлого рулета, и все. А как быть-то? Это же дома, ну ладно, там выпало из него и выпало. Черкаши потом он возьмет и отрет потом. А Миша никак. Там сложно. Памперс вроде не хочет одевать. Да. Поэтому не хочет он этого рулета, вот как она не пихает в него. Но тут прямо радость еще больше их озарила. Кексик чихнул. И причем он только рукой за колбасу, за сосисками или сардельками, что у них там, не знаю. А вот только он за ними вот уже рукой. И пчи! И прямо нос-то и зажал, и в руку прямо все это вылетело. И он вот так вот, и этой же рукой лезет за дальнейшей своей сарделькой. Ну, вот этой отваренной, конечно, но тем не менее. Вот. И так тоже радостно у них на душе, и ей, и ему, такой контент. Она говорит, давай еще. Он говорит, ну вот больше не могу. Она рассчитывала на целую серию вот таких чихов, пщиков. Он что-то только один раз чихнул, да. Ну и облизал потом это. Ну, им можно, им, конечно, можно. Зато они вот за остальными, за другими любят смотреть, как кто ест, вдруг у кого какой волос где попадет или еще что-то. Нужно же быть культурными и аккуратными. Ну, все мы должны равняться вот на эту пару. Да-да-да. Ой, я же не на дзене, поэтому... Да. В общем, чихание, рыгание, дележ сардельки, разбодяжный вот этот вот суп. Ну, что еще, что еще? Ну, бобра покажи уже, давай, бобра. Ну-ка, быстренько. Показала быстро. Да всем пофигу, все уже это все увидели. У тебя даже, понимаешь, какого-то потайного уголочка нету. Ты все показала. Ну, все буквально, все уже вывалено на общий экран. Сиськи, письки, все уже там. Поэтому, ну что, сиди, давай ешь. Она говорит, ой, вы про меня не забывайте со своими скандалами-то, не забывайте, что я есть, что я это, хотите, я еще козявку съем. Да, ну ешь. В общем-то, кому нужны твои козявки, да. Ой, говорит, что я есть вообще-то не хочу. Ну, надо. Что укольчики действуют. Так какая жалость. Ты, Кали, не забывай. Да, обязательно все это делай. Угу. Чтобы потом побольше побочек было. Но это твой выбор, твой же организм. Что хочешь, то и делаешь. Кто может запретить? Никто. Да. А еще они все вот написывают, там, значит, в своих этих, что они хотят меня до самоубийства довести, что они так будут все это делать, и эта самая куча им вторит. Да, давайте. А вот смотрите, какой добротой она исходит. Ну, еще раз говорю, вряд ли это получится по той простой причине, что я психически и психологически здорова и устойчива. Я каждый год проходила тестирование, поэтому вряд ли. Вот. Обзоры продолжатся, все будет в том же режиме, в том же ключе. Обломись, как говорится, красноречивой. Вот такие дела. Да, она еще вспоминает мой джем апельсиновый. Это же, говорит, или вот как эти, которые вот этот джем едят, с чем вот этим, загустить, нет, это как она, с крахмалом. Вот этот джем с крахмалом, фу. Куча. Ну как так? Ну внимательно. Вот смотри, я внимательно смотрю твое вот это вот говно. И ты мое тоже внимательно смотри. Потому что он не с крахмалом был.
Он с естественным загустителем. Агар-агар. Это очень полезно для суставов, между прочим, и для всего организма. Вот так, ну, на досуге почитай. Да. Ну, все, что касается агар-агар. Ну, что ж, я буду пересказывать. Причем она с таким пренебрежением, фу-фу, конечно. Ну, это разве может сравниться с тем голубем, который она жрала на вот рынке, на этом тайском? Конечно, не может. Или с теми костями, которые ей давали вот так, ну, на уже надо. Даже собакам уже есть нечего, а ей отдают. Вот такие дела. Да, говорит, натуральный загуститель. Да фу, ну не надо фу, не надо фу. В общем, они так радуются, и так они всем довольны, что вот такие вот они вот известные. И говорят, мы что хотим будем делать, вы все равно будете нас смотреть, вы никуда не денетесь. Ох. Ну, делай, что хочешь. А вот что хочешь, входит только вообще мало. Она называет либо, ну что, это киски, которые радуются жизни, да. Что она хочет? Только спать и есть вкусно. Вот других каких-то, ну вот, желаний она вообще не выдвигает. Только есть и спать. Ну и, конечно, она еще раз всем советует завести себе мужика. Говорит, и тогда все будут добрее, веселее. Говорит, ну прям вот как я. Вот у меня есть какой хороший. Говорит, я его так люблю, и он меня так любит. Опять снов насмотрелась или что? Грибы горчили. Что случилось? Ты где мужика видишь? Ты же сама говорила, что он никчемный. Сама говорила, что никогда, никогда из него ничего не было и не получится. Это же твои собственные слова про своего мужа. Да. Какая была бы ни ситуация, если женщина или мужчина говорит про свою вторую половину вот такие слова, как она говорит, это полный отстой. И даже если потом она скажет, что я пошутила, я просто была на нервах, слово не воробей, его уже не поймаешь. Ну, вот так. Поэтому радость, чихание, пердеж, ну и все остальное. Ну, так. Такой у них получился мукбанг. Они стараются. Вот какая вреднятина-то. Ах ты, Леся. Ну, ладно. Вот. Так вот. В общем, они стараются. Все у них на мази. Все хорошо. И поэтому выкладывают видео за видео. Хотя говорит, что за деньгами она не гонится. Деньги вообще-то не важно. Вот кто гонится за деньгами, это фу. И поэтому выпускает по 6 видео в день. 24/7. Вообще нет перерыва. Никакого. Видео, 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 видео. Вот так вот. Ну что ж, будем ждать продолжения. Все, конечно, я уже смотреть не буду. Но вот так вот, видите, как-то вздуем друг дружку. Угу. Побежали, побежали. Вот такие дела. Ладно, буду заканчивать. Нет, ну с меня еще, конечно, видео на бусте. Что с меня еще сегодня? Ну да, надо что-нибудь на цен снять, да? Как вы думаете? Вот такие дела. Все, до скорой встречи. Обнимашечки. Пока. Спасибо вам. Спасибо.